Сегодня здесь мы собрались для того, чтобы со стороны государства отдать дань уважения и благодарности вам, бойцам, которые заслужили государственные награды. Сегодня мы отдельно благодарим тех, кто участвовал в операции по освобождению Мариуполя в прошлом году, кто начинал эту операцию, кто сделал все для того, чтобы Мариуполь не достался вражеской оккупированной армии. Сегодня мы впервые вручаем здесь награду, которую мы объявили за оборону Мариуполя. И э, я рад, что большинство из вас здесь внесли в эту оборону и защиту, и в том, что Мариуполь до сих пор украинский, весомый вклад. И это не слова, не пустые, это реальная работа каждого из вас. И э, Сергей Тарута, который здесь сидит, тогда был главой администрации, сейчас просто депутат, но который тогда не струсил и э, строил оборону без всяких броников, был на передовой, обеспечил бронелисты для наших блиндажей. И Андрея Белецкого, тоже народного депутата, тогда командира спецподразделения АЗОВ, э, который руководил непосредственно операцией по освобождению от бандитов центра Мариуполя. И Вадима Троина, тогда тоже сотрудник АЗОВ, а сейчас главу национальной полиции Киевской области. И многих из вас здесь, кто этим занимался. Я хочу вам сказать всем великое спасибо за вашу позицию, за ваш ратный подвиг, за ваш труд. Слава вам и слава Украине. Прошу зачитать наказ. Я радий, що сьогодні в цьому залі і в удостойні такого високого звання, як за мужність. Це заслуга наперед всього, не тільки моя, це заслуга ваша, заслуга тих волонтерів, хто, хто допомагав нам, заслуга нашої держави, що в такий складний час для нас ми вистояли і ми змогли доказати всьому світу, що ми є нація, що ми є велика нація і що ми є народ. Який тяжко здолати, який ми не скоремо і не станемо на коліна. Дякую вам всім. Слава Україні! Героям слава! Служу українському народу. Слава Україні! справжние боевые заслуги в антитурристичной операции. Витаю. Служу украинскому народу. Служу народу Украины. Служу украинскому народу. Служу украинскому народу. Служу народу Украины. Для меня большая честь, мои дорогие друзья, служить вместе с вами. Мы все понимаем, что такая война. Я лично это очень хорошо понимаю, вы лично это очень хорошо понимаете. И спасибо большое, что вы все защищали и защищаете Родину. Лично я от моей стороны хочу сказать, что я буду, сделать, буду делать все для того, чтобы наша Родина великая, хорошая, развивалась. И чтобы у нас была самая лучшая полиция, которая может быть. Я мечтаю об этом, и я надеюсь, что вы тоже будете помогать построить новую полицию, настоящую нашу полицию. Спасибо огромное. Служу украинскому народу. Служу украинской нации. Вы все здесь прошли через ад. Очень многие еще вернутся снова туда. Очень многие из вас потеряли товарищей. Очень много здесь ребят, которые ранены. Но вы выполнили самый святой долг, который есть у мужчины. Вы стали на защиту своей Родины. Сегодня вас награждают орденами, медалями. Это замечательно. Когда-нибудь через много лет дети спросят вас, а где вы были во время войны. И вы сможете абсолютно смело, стоп, со стопроцентной уверенностью сказать, я защищал свою землю. И вам не стыдно будет смотреть им в глаза. Вот это будет наша самая важная и главная награда. Украина памятным знаком Белецкого Андрея Ивановича, народного депутата Украины, полковника Керівника спецпідрозділу Азов. Насій честь. Служу українському народу. Читаю нас. Слава нации! Братья, для меня честь одерж... ну, держать эту награду в руках, потому что действительно для меня Мариуполь стал вторым домом. Я хочу поблагодарить людей, которые приняли в этом участие. Это, конечно же, волевое решение министра на тот момент, что он нам доверился и дал оружие. Антона, который помогал тогда с нашей дислокацией, действительно, если бы не он, не знаю, мы бы, наверное, в поле ночевали. Сергея Алексеевича, который тогда помог нам полностью и общественность в Мариуполе. Естественно, большое спасибо матерям, которые отправили своих сыновей и доверили их нам. Вазов, и мы тогда действительно сражались и отдали последние силы. Я хочу почтить их память минутой молчания тех братьев, которые погибли за нашу Украину. Слава Украине! Героям!